Всем привет. Сегодня ко мне в квартиру кто-то стучался, я пошел открывать, а там никого нет. И самое интересное, что дверь у меня железная. Как-то очень странно. К сожалению, на камеру я это не заснял, потому что, думал, кто-то пришел, может, что-то хотел от меня. Эти звуки были точно не сверху, а там, где дверь. Блин, это пытаюсь понять, что это все-таки было. Послушай. Быстрее. Меня это уже задолбало. Я выхожу, а никого нет. Блин, что за фигня? Кстати, время сейчас довольно позднее. Сейчас 20:30. 8:30, так что сейчас уже вряд ли кто придет, но все-таки пойдемте изучим, в принципе, что там есть, где там можно походить. Так, ну все, у меня, в принципе, готова вся аппаратура, микрофон. И все, и телефон, записи на нем. Ладно, пойдемте. Дверь закрыта. Балкон. Вау, красота. Пока что никаких лазек я не обнаружил. Там дверь закрыта. Если вы не знаете, что здесь лестница. Вот тут приоткрыта дверь, конечно же. И, в принципе, все. Больше я способов не вижу. Ладно. Исследовали локацию. В принципе, можно идти. Всем привет, это новый день. И я вот сегодня ходил, проверял дверь, выяснил, что она закрыта. Дверь закрыта. И открывается вот таким вот ключом. Как вы знаете, у каждого замка свой ключ индивидуальный. Единственное, что заметил, то что я могу открыть другими ключами вон ту вот железную дверь. Типа вот ключ от железной двери такой. И есть очень похожий на него, так что это единственный способ. Но тогда почему дверь была все время закрыта? И кто так успел стучать, что и успевал дверь закрывать? Я не знаю, это невозможно. Это вряд ли соседи, потому что я слышал звук, прямо с двери вот такой вот. Только не ключом, а, видимо, рукой. Также входная дверь, через которую я захожу, открывается вот таким ключом. Его вряд ли можно подделать, только если сделать дубликат ключей. Это единственное, что могу предположить. Так, на данный момент пока что все. Что за фигня ты? Опять никого. Задолбали. Опять никого нет. Что делать? Я не знаю. Реально. Такая фигня уже продолжается второй день. Я, честно говоря, не знаю, что мне делать. Ладно, ждите вторую часть. Всем спасибо за просмотр. Всем пока.